Друзья, сегодня я буду играть в Adoptis. Так, что мы подумаем? Понятно. Так, нету денег ни у кого. Ну тогда я куплю, пожалуй, подарочек себе за 199. Так. Так, куда? На дирижабль, я так понял. Ладно, погнали на дирижабль, надеюсь. Так? Я плачу или кто оплатил? Оплатили, значит, уже. Только оплатил у нас. Так. Кстати, я вам могу показать моего настоящего перса. Но у меня не такой. Блин. Ну ладно, хотя не буду, а то лагать еще. Да что еще? Подпишись, да, ну подпишись. Ты, по ту сторону экрана подпишись. Что ты просто смотришь, ну, перейди вниз. Там подписаться кнопочка будет. Эх, ну что ж. Да, и лайк поставь. Кстати, пока ко мне никто... Агата Копытова хотел добавиться, походу, в друзья. Вот. Еще раз, если что, добавься. Ты знаешь мой ник, я так понял уже. То меня эти... Не надо мне трейд никакой кидать. Этих петов я скоро продам. И еще вдобавок он в волка может. За фургончик с мороженым. Картошка. Я не понял, кто картошка. Я так понял, кто лайк не поставил. Вы картошки все, кто лайк не поставил. А мы же всех обхитрили. Прощайте. Здесь что ж с тобой-то поделать? Так, взлетаем опять. Попрыгаем чуть-чуть. Так. Ну что ж, у нас сегодня какой-то ролик не очень пока получается. Шар улетает. Ойненько. Так, где сестры? Там я не знаю пока. Так, ладно, телепортнусь к ним, посмотрю, что там у них. Но у нас сегодня видео не больше 6 минут. Не больше 6, да, будет ровно. Не, давайте 5 минут, давайте 50.
Пей. Что пить? Так, подождите, сюрприз. Помогите! Надо молочко, чтобы исцелиться. 10 рублей. Надо было сначала сюда. Ладно. Потом мы не ездили до хрена дома. Господи, теперь я с этим буду ходить. Да что ж, они меня подставили. Так, я лимонадную стойку им поставлю на зло. Что я им сделаю этим? Да 10 пусть. Ой, не-не-не. Такое мне не надо. Так. Что, поторговаться решила? Ладно, так. Кто что делать будет? Куда пойдем? Может, домик обустроим? Хотя давайте не будем обустраивать домик. И так все в нем обустроено. Хотя. Так. Что бы тут? Вот дирижабль. Я ж на него 100 раз копила, но ничего не получалось. Ой, что-то там написали? Тёщ. Так, ладно. Куда-то вроде меня сестра сейчас хочет пригласить. За ней сказала идти. На пэте. У меня тут подушка падает, я на кровати снимаю видео. Просто я не у себя сейчас дома, а в гостях. Там же я в кресле в основном сижу. Так, где сестры? Так. Ой, упала. О, Дашка мне 2 бакса заплатила. 4. Да, 4. Или 6, я уже не понимаю ничего. Так, я иду. Сейчас для разнообразия небольшого. Блин. Что я поцарала. Надо тогда со свечкой пойти. Нет. У меня, кстати, все с Крисмас есть. Вот эти вот игрушки. Да. Так, вот фонарик, где я, что был. Вот, ты где, оказывается. Так, сестра вторая тоже за нами. Свечечка. Так. Все, заходить пока. Так. Она меня куда-то приглашает в домик Пончик. Не в домик Пончик. Вот этот домик, я так понял. Она сюда. Моя сестра пишет 4 лайка. Мы пришли. Вот я открою чат. Вот Даша Кор. Вы видите, там предпоследний, можно сказать. Написано 4 лайка. Ой, ты куда упал-то? Ладно, давайте посмотрим, что тут у нас. Хотя... Так, подожди, не туда? Куда? Так. Ой, мы, походу, не туда пошли, да? Ой, Даша ко мне еще телепортуется. Да, мы туда пошли. Сорян. Так, у нас сегодня... Ой, 9 минут уже видео идет. Мы пришли. Вау. Так. Ой, а как тут пройти? Ну, блин. Какая-то. Хрень какая-то такая. Тут есть тайная кнопка, я знаю. Лиса покинула сервер. Так что буду танцевать. Потому что она покинулась. Итак. У нас заканчивается видео, да. Дашка поставила. Я эту серию назову «Большеголовые». С Грифоном. И с оленем.
с оленем. Пока. Видите, тоже я в чат напишу пока. Всем удачи. Так, и всем пока.